в одном из домов улицы жил Евгений Александрович Изюмов, журналист, поэт и краевед. Ну а сейчас мы с вами вернемся на площадь и посмотрим там место, где находилась еще одна башня в составе стены посадника Бориса. Как я вам уже сказала, сама стена находилась вот здесь. Здесь был ров по трассе ручья Усохи. Там внизу была плотницкая башня с воротами, через которые поставляли в Псков древесину. Ну а вот здесь вот, где сейчас разворачиваются машины, была башня Кутний Костер. И несколько лет назад, может лет 10-12 назад, во время реконструкции Советской улицы, археологи нашли основание этой башни. К сожалению, ее осмотреть невозможно, потому что туда нет пешеходного перехода, но издали мы ее с вами посмотрим. Вот в центре этой площади, на такой площадке кругленькой, где стоят цветы, это как раз основание, фундамент башни Кутний Костер. Она находится на глубине примерно 30 сантиметров и вот таким образом огорожена, чтобы машины не давили на этот древний фундамент, а дальше стена шла прямо. Это здание построено уже в 20 веке, а вообще вся эта территория была застроена уже в 16 веке, потому что стена посадника Бориса прослужила недолго. В пределах вот этой огороженной части стали селиться богатые люди. А Псков ведь был республикой, и простолюдины стали возмущаться, что как это богатые люди скупили все участки в застенье, где уже было укрепление, а их дома, которые находились в поле, пострадали от нападений, не были ничем защищены. И навече приняли решение строить стену среднего города, примерно в 300 или 350 метрах отсюда. Мы с вами о ней поговорим в дальнейшем. Ну а сейчас, в следующем ролике, мы с вами посмотрим памятник княгине Ольге. А от стены посадника Бориса, которая была разобрана в конце XIV века после постройки стен среднего города, остались только фундаменты некоторых башен, которые смогли найти археологи, ну а большая ее часть была просто застроена. Спасибо за внимание, до свидания.